есть какие-то разработки, есть наработки, но их обращение в органы исполнительной, законодательной власти никакого юридического статуса не имеет. Вот это я услышал, да. В части этой, конечно, общественная организация или общественное объединение, как хотите его можно назвать, это один из самых оптимальных выходов. Здесь может родиться и документ, здесь можно создавать какие-то дорожные карты, договоренности с различными структурами власти, может быть, законодательной исполнительной, неважно. На этой площадке можно делать много вещей, которые народу будут очень полезны, и от их имени будут люди официально от их имени выражать свое мнение. Вот это вот самое главное. Он вышел, человек, свое мнение высказал, ну, а здесь уже будет конкретный от народа задан определенные вопросы, и согласно законодательству на него можно будет, что самое, вот у нас в России все сделано так, чтобы на бумаге было, без бумаги завтра скажут. Они уже будут иметь право затребовать письменно ответ на заданные вопросы, на поставленные задачи. Поэтому, я думаю, нужно создавать эту организацию региональную, да, у нас всероссийскую не получится, региональную, да, есть предпосылка к этому всему, но при создании нужно понимать, что эта организация должна достичь своих конечных целей, в части того, что она не должна после решения там, определенных земельных вопросов решили, и все, организация не нужна, где-то там осталась, кому пришел, подобрал ее, и в каких целях будет в дальнейшем использовать, непонятно. Поэтому, если собрание постановит, что да, будем организовывать организацию, мы со своей стороны тоже готовы участвовать в этом, будем с ребятами стараться на своем уровне собирать, как-то консолидировать народ, чтобы могли помочь в одном регионе, если межрегиональное, нужно делать. И нужно понимать, что общественное объединение – это тот рычаг, который может влиять как-то на власть, установлены законодательством. Это законодательственно установленные рычаги влияния на власть сегодняшнюю. Его нужно создавать, опять-таки, это очень большие трудности, это в части освещения. Мое личное мнение, здесь четко нужно определять освещение в СМИ должны быть люди. Вот такие вот фильмы, например, вот как сейчас было снято, да? До этого говорили про проблемы в степи, что превращается там в пустыни, полупустыни. Да, происходит, но когда я воочию увидел, как сдуваются захоронения, но это совсем другое. И я думаю, в каждом регионе, где проживают нагайцы, есть такие проблемы глобального значения. По этим проблемам с помощью этого объединения даже снять вот такой фильм и выставить на общий показ, даже не в средствах массовой информации, а в соцсетях, это уже будет в подкорку хотя бы власти, которые на местах муниципально сидит, им хотя бы подкорку будет откладываться, что это все-таки серьезно. Мое мнение, нужно создавать рычаги, и в каком виде это будет, думаю, не один раз еще нужно собираться, обсуждать. Сейчас высокие технологии у нас век, по интернету электронками перекидались, посмотрели, подправили. Быстро, я думаю, это все можно. Я думаю, нужно утвердить, что